Всех приветствую. Сегодня на ремонте вот такая микроволновочка Redmond. Все у нее хорошо, все у нее работает, она греет. Но клиенту не нравится. Не знаю, слышно, нет? Скрежет. Внутри скрежет какой-то. Сейчас разберу поближе. Может быть, и услышите. Ну вот, слышите, да, звуки? Ну, сейчас разберу, посмотрим, расскажу, что нашел, в чем проблема. Ну так что, ну вот, полазил я, как говорится, ухом по схеме. Думал, ну, может быть, трансформатор импульсный. Бывает такое. Тут проблема, ну, с электролитами, бывает с диодами. Шим живая еще. И бывает он даже лопнувший, издает звуки. Но нет, пролазил все здесь. Слышу с пьезодинамика эти звуки идут. Прям явные. Особенно закрываешь вот это вот отверстие, они вообще практически пропадают. Странно, думаю, ну ладно, поменяю. Ну, обычно эта вещь вообще не ломается. Ну, думаю, поменяю, посмотрю. А если что, уже дальше пойду смотреть электролиты, думаю. Шим посмотрю. Ну, все тут до кучи. Ну, поменял. Все, поставил. И все, звуки пропали. Вот, включаю. Вот, видите, работает все. И тишина. Никаких звуков, да, вообще нет, которые были до этого. Сейчас включу. Ну и начал рассматривать я пьезодинамик. Вот, видите. Сейчас фокус. Вот, да. Окислы какие-то там. И заходят они с этой пластины на эту, прям вот видно. Вот. Изолятор. И вот они прям заходят. Сейчас попробую максимально. Вот видно, да? Вот рядышком пятно окислов какие-то. Ну, в итоге был виноват он. Все заменил. Сейчас поставлю на микроволновку, там еще послушаем. Ну что, включаем. Тишина. Все хорошо. Все замечательно. Никаких звуков, ничего. Все, всем спасибо, всего хорошего, счастья, добра, удачи, храни вас Бог.